Генеральный спонсор проекту OTP Bank. OTP Bank. Зеленое светло вашим планам. Ви обрали 10 найвеличніших українців. Ми зняли про них 10 документальних фільмів, і сьогодні розпочинаємо показувати їх в алфавітному порядку. І перша стрічка про великого кардіохірурга Миколу Амосова. Він починав воєнним хірургом на Великій Отечественні, став віртуозом операції на відкритому серці. У Ніколаї Амосові розкаже врач, писатель, легендарний журналіст Горбачовської перестройки Віталій Коротич. Ось уже чотири дні, як ви голосуєте за найвеличнішого з десяти, і наразі Микола Амосов посідає четверте місце. Підтримати Амосова ви можете так. Телефонуйте за номером 8 900 451 10 01. Або надсилайте смс з цифрою 1 на номер 10 310. По окончанні фільму ми назовемо кількість голосів, отриманих Николаем Амосовим. И узнаем, изменилось ли его место среди великих. Я видел небо. Хирургия дала мне такие страсти, которые не может дать ничто другое. Я творец, я исполнитель. Совесть вот мой главный судья. А кто может наложить большую ответственность? Говорят, тебе не понравилось на том свете. Вот он живой, а его может не стать. Ты шерубы вамосы в Украине не умев работать никто. Значит, я буду говорить, буду отвечать только на вопросы, касающиеся здоровья, а не болезней. Значит, каковы перспективы в лечении заболеваний в СССР и за рубежом? Все еще обязательно под ковырку делать, а за рубежом? Я достаточно бываю за рубежом и знаю, как и что там. Что ни в отношении гриппа, не в отношении рака, не в отношении сердечных заболеваний. За рубежом ничего нету, кроме того, что есть и у нас. Скажите, масло, сметана и прочее, какого качества сегодня? Да слишком хорошего качества, я вам сказал. Если бы побольше воды в масле было, так было бы только польза. Не надо масла ни хорошего, ни плохого. И сметаны тоже. Пожалуйста, какие продукты позволяют вам поддерживать свою форму? Икра, товарищи, только икра. Україна завжди як величезна центрифуга розкидала своїх дітей по цілому світу. До нас з різних причин прийшла плеяда людей, які не були біологічно, так би мовити, українцями і які зробили для України надзвичайно багато. А Мосов прийшов сюди як людина незалежно, в частково залякану Україну. Він прийшов як людина абсолютно відкрита, як людина хоробра, як людина, яка знає, що вона хоче. Ви знаєте, таких людей взагалі не люблять. Якось один відомий актор Міронов сказав, що коли він грав, готувався до ролі князя Мишкіна, він вирішив один день поводитись як князь Мишкін. І він всім говорив правду цілий день. Він каже, я трохи не збожеволів. Я не вмію так жити, я не хочу так жити. Я зіпсував стосунки з половиною своїх друзів. А Мосов говорив правду. Че я його визивсь, що, що, що я вийти, читати ваші всі ангіограми і все таке. От я його визвав. Кого? Юру. Что-то он не, не, не идет еще со снимками со всеми. Пора уже научиться читать. В Пора. А Пора. На тогда -то -то. вообще нужно все это делать. Нам я правила, там, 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 не правильно там делать. Желудочек большой еще один должен быть, как же нет. Там виден очень маленький правый желудочек. Сюда видимо, там все-таки есть такой выпускник. никакого там выпускника нет. Вы, вы мне будете говорить то, а я говорю то, что я нашел пальцем. Оце серце. Для того, щоб його оперувати, ви уявляєте, воно повинно бути отак, от на долоні. Тобто, треба перетнути, відрізати оці всі аорту, легеневі артерії, треба їх перетнути. І треба операцію робити на сухому серці. Це страшно. Ви уявляєте, людина, в якої витинають, виймають з грудей серце. Цій людині замість серця е, долучають апарат штучного кровообігу. Цей апарат помпа фактично звичайний насос. Він помпує кров, кров може згортатися, з кров'ю може бути що завгодно. Це сухе серце на долоні, це страшно, його треба швидше зоперувати. І от Амосов побачив апарат штучного кровообігу. Він спитав, йому сказали, що цей апарат коштує стільки то, але цей апарат поки що не продається. Яка реакція людей з делегації наших кардіологів, які були в Мексиці на Конгресі? От щасливі лікарі, які мають такі апарати, нещасні ми, в яких такого апарату немає. А МОСОВ повертається до України, що робить АМОСОВ? Амосов каже, що у мене є диплом інженера. У інституті Глушкова кібернетики відкривається відділ біокібернетики. АМОСОВ робить, створює разом з групою. Дослідників апарат штучного кровообігу. Колись тут цела. року в клініці професора Амосова за його власними розрахунками і кресленнями було створено апарат штучного кровообігу так зване штучне серце. Воно вже встановило своєрідний рекорд зупинки серця одна година 44 хвилини. У 62-му році він з Бакулєвим, з відомим серцевим хірургом, потрапляє на Міжнародний медичний конгрес до Сполучених Штатів. Йому показують штучний серцевий клапан. Це така пластмасова штука, яка вставляється в півсфера, яка вставляється замість клапану, пропускає кров. Амосов це все оглянув. І ви знаєте, знову-таки та сама проблема. Кров страшно капризна штука, коли вона вередлива кров проходить через судини. Якщо в судинах є якась нерівність, щось кров чіпляється, кров згортається, виникають тромби. Що зробив Амосов? Ви пам'ятаєте, ви молоді, ви не пам'ятаєте, але я пам'ятаю, яким дефіцитом були в ті часи на початку 60-х нейлонові сорочки. Оце нейлонова біла сорочка. Ходити в них неможливо. Мокрый будешь весь, несчастный. Мосов купил в Америке нейлоновую белую сорочку. Для того, чтобы из этого нейлона сделать покрытие для серцевого клапана. Одна умная и злая женщина когда-то про меня сказала, что ведь Амосов не видит больных. Первый раз он их смотрит в темноте на рентгене. Второй раз он его видит в операционной, когда, когда он когда все закрыто простынями и э, обнажена только э, только рана, а потом а потом это уже не имеет значения. Вы понимаете, может, она даже в какой-то степени и права. Действительно, я до операции не люблю особенно вникать в них. Наверное, это действует так защитный, эгоистический рефлекс, потому что Потому что впереди всегда при наших операциях сердечных всегда предстоит тяжелая борьба и исход который остается неясным, никогда неясным. И поэтому, когда перед тобой просто абстрактный больной, то это переносится гораздо проще, гораздо легче, чем если бы если бы ты, если бы ты знал, что вот у этого человека такие-то домашние дела, такие-то у него увлечения такие-то страсти, такие-то привязанности. Я никогда не могу, не могу забыть, что, что вот живой человек. Хотя, в принципе, наверное, нужно было бы. У кого все хорошо, все гладко, может быть, и подходит эта формула, что видел всего три раза. Кто дорого дается, тот надолго помнится. Когда я пришла в институт на консультацию, это было в 66-м году или в 65-м, спросил, сколько мне лет, очень удивился, говорит, с таким пороком. Я не видел людей, чтобы вырастали до взрослого состояния. И этот порог вообще очень редкий. Так что я уверен, что... что ну, в лучшем случае тебе отведено еще пару лет. Если я откажусь от операции. Вот это меня подкупило. Понимаете, я не знаю, может кого-то бы отпугнуло. Меня наоборот это подкупило, потому что я люблю, когда мне говорят правду. первую книгу, вот эту «Мысли и сердце», я читала как раз перед операцией. Меня там все пугали, отговаривали, да ты что, зачем тебе? Там действительно очень тяжелые вещи описывались. Именно в этой книге и видно было их отношение. Отношение даже к своим неудачам. Операция идет очень чисто и хорошо. Начинает казаться, что я сам Бог. Мне все доступно. Вот как чудесно разделены все сосуды. Все-таки я неплохой хирург. Пожалуй, один из самых лучших. Не хвастай. Руки у тебя дрожат. Всю жизнь. Все прошло нормально. Где-то шестой день наступил. Он пришел, попрощался, говорит, я уезжаю в командировку куда-то там за границу. Подожди, благодарность. Благодарность еще далеко. Только он за дверь, там Прошло еще каких-то полчаса, может быть, час. Короче, оторвался тромб, и тромб заклинил попал в сердце. Заклинил клапан. Этот клапан искусственный. Сердце перестало работать, клиническая смерть. Ну и тут началась паника. Послали за Амусовым, перехватили его на дороге уже по дороге в аэропорт, привезли в клинику, но операцию начали без него. Срочно меня подтащили в операционную. Амусов, когда вернулся, пришел ко мне говорит: ну что, говорят, тебе не понравилось на том свете? Говорю, не понравилось. Ну, месяц в реанимации я провела. Очень тяжелый месяц. На этот месяц, я помню, все тяжелые операции были приостановлены, даже отложены. Привезли за границы какие-то очень редкие лекарства, которые только, -только тогда появились. И в первую очередь он стал ими, меня лечить. Врачи, их отношение было, конечно, потрясающее. Развлекали, в общем, кто как мог. Кто букетик цветов принесет, кто какие-то там э, книжки, кто какие-то стили. Ну, в общем, что-то как-то... Даже воробушка как-то один врач принес. Говорит, смотри, что у меня в руках. Принес, выпустил. Зима, мороз. Тут март месяц, правда, но такой был холодный, снежный очень вот этот воробушек летал, летал по палате, потом мы его, конечно, выпустили. Наверное, самая яркая вот с папиной хирургии – это его моральность. Я бы даже это не сказала, что вот такие, что и хирургические достижения, хотя они, конечно, ну, не обсуждаются. Но хирургических достижений много кругом, а вот морали там мало это не звучит как э, азбучная такая расхожая фраза относись к больному как к своему родственнику. Ну, не воспринимается на слух, правда, но, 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 да вот, но в папином случае это было ну, абсолютно все буквально и, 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 и правильно. Ведь есть хирурги, которые азартные хирурги, которые иногда превышают показания к операции. То есть берут более тяжелых больных в расчете на, на свою, скажем, даже слово «расчет» неправильно, исходя из своей самоуверенности. А, собственно говоря, без самоуверенности не может быть вообще ну, ни хирурга, ни врача, ни человека. Ведь чтобы достичь выше, нужно иметь самоуверенность. Вот. И так, я, я к тому, что шли на смерти Папа этого не было никогда. И это, я считаю, уникально. Он брал тяжелых больных, он брал много тяжелых больных. И, собственно говоря, и доканывало его это. Но он четко взвешивал эту меру. Он взвешивал, что, что шанс да, он реальный и он единственный. И тут другая граница. Есть хирурги, которые не боятся клад... иметь кладбище. С другой стороны, есть достаточно много хирургов, которые не хотят иметь кладбище, которые хотят иметь хорошие показатели. Есть достаточно много хирургов, которые хотят иметь свою летальность очень низкую. И они не берут тяжелых больных оперировать. Такая Тоже такой вариант. Если у папы этого не было не, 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 не было не было тоже. И вот поэтому вот эту вот, скажем, моральность в, в профессии прежде всего и в жизни я бы выделила очень важной стороной. Я решил сбежать из дома и поехать в Киев на обследование. Это в моем сознании родилось тогда в, в районе 15 лет. Вот хотя и, и родители потенциально были против, потому что это жить не можно было, они же не знали все психологические травмы юноши, которые в этом возрасте был ограничен физическим. И вот один прекрасный день, я созрел, взял 25 рублей из семейной кассы, написал записку, куда я поехал, зачем я поехал, и положил отцу в туфель. После консультации, когда я первый, увидел, первый раз увидел Николая Михайловича, э, ну, процедуры все делали, естественно, не он, а вот э, беседа у меня состоялась с ним. И первый, когда я его образ увидел, это было в 1975 году, уже практически. Я увидел, я просто проникся верой еще сильнее, что это другого пути нет. И он так мне сказал, у тебя другого пути нет. Хочешь жить, надо делать операцию. Вот 25% летальный исход. Подписывал сам и родители. И это для меня было исцеление. А для родителей это очень серьезная трагедия. Пойти на риск, когда вот он живой, а его может не стать. Я под впечатлением нахожусь сейчас, ходил я с хозяйственным входом на третий этаж. Там одна штука меня прямо сразила. Значит, уходят детишки маленькие, на операцию уводят их. И там уже существует поверье, значит, вот оставляют эти самые туфельки, вот такие, около дверей палаты, значит, чтобы, значит, чтобы вернулся, вернулся обратно. Да я тоже, да, к сожалению, мы видели, как людей и в том числе детей с палаты увозили. Но были операции, которые серьезные, там операции э, тетрада так называемая, три порока, очень сложные, они по этапам делали. Бывает, приезжали э, на консультацию, которые можно сказать оперируемая ли эта болезнь, только после вскрытия. Вот и такая ситуация была. Девушку вскрыли, но оперировать не стали. В борьбе, которую ведут хирурги, умирают только больные. Но в тот момент, когда сердце останавливается в твоих руках, и жизнь, как вода утекает между твоими пальцами, сколько раз хотелось все отдать, чтобы ее удержать? Пол жизни. Всю жизнь, но никто не берет взамен. И больной умирает, а я остаюсь. Проходит время, и я не соглашаюсь меняться. Раздумал. Однако от каждого такого случая остается что-то уменьшающее желание жить. Вин мав за плечема висковый досвід, вискови госпитали, вин навчился, вин це делал. Війна це травматична епідемія. Але це не так легко. Я, який ще сам був лікарем на швидкій допомозі, це теж варіант війни, коли тобі приносять, привозять людей з розпанаханими руками, ногами, животами, це вчить хірурга, але водночас часом робить його безжалісним, тому що ногу відрізати легше, легше як її лікувати. Легені взагалі можна не лікувати, сказавши, що це. Не оперується. А Мосов це оперував. Він навчився оперувати легені на хворих, яких не лікували. Яким казали, що розворочена грудна клітина, легені, пневмоторакс, Ми не оперуємо, особливо не в фронтових умовах. Це оперується. Він пройшов цю колосальну практику. Але треба сказати, що проходячи її. Він запам'ятав реєстр всіх своїх загиблих. Він пам'ятав про всіх. І головне, що він все починав від самого початку. Він на цих хворих написав першу кандидатську дисертацію, коли він надіслав її до атестаційної комісії, до центру. Там здивувалося, він ніколи не читав кандидатські дисертації, не бачив їх, це нічого не було, йому її повернули. Він написав другу, він розробив техніку операцій на легенях сам без кролів, без морських свинок, без собак. Він на людях розробив, шануючи і зберігаючи цих людей. Цих людей привозили з поля бою. Він це робив. Якщо через польовий госпіталь пройшло 60 тисяч ранених, а в госпіталі п'ять врачей. Так вот одна эта цифра, что они говорят. Если бывали периоды, когда на пять врачей бывало две с половиной тысячи тяжело раненых одновременно, вот мы стояли когда в Хоробичах, это вот Черниговская, Черниговская область, такая деревня есть, там у нас было занято 250 хат. В 250 хатах, в школах и потом в палатках было две с половиной тысячи лежачих раненых, потому что ходячие все были в другом госпитале. Лежачих раненых, ну и надо было обслужить их с помощью этих пяти врачей, так, можете себе представить, что там делается. Там, значит, у, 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 у операционной стояла запряженная лошадь. Значит, когда какая-нибудь баба, которая там, значит, хозяйка хаты прибегала, значит, с такими глазами, кровотечение, тогда, значит, санитар моментально садился, значит, лошадь размахивал жгутом кровоостановляющим, как кнутом, значит, сестра валилась тут, значит, за, за санитаром, санитары опытные были, и мчался в эту самую, <соценно> в эту хату, то есть, я, конечно, хозяйку брал, потому что на же эту хату нужно, мчался в эту хату для того, чтобы скорее там наложить жгут или прижать, и, значит, в телегу и привезли, и все-таки вот при таком теле я удовлетворен той работой. потому что, в общем, мы почти не потеряли, ну, совсем потеряли ничтожное количество раненых от таких Потому что была очень хорошо продумана организация. Он с фронта привез пишущую машинку. Их э, госпиталь дошел до Восточной Пруссии. После чего их перебросили в Маньчжурию. Ну и вот тот кусочек Германии, что они видели, он там подобрал немецкую машинку, потом ее переставил русский шрифт, и на ней напечатаны были... Его основные произведения. Причем в те времена совершенно, мне кажется, было нетипично не писать рукопись от руки, а сразу ее первонач... делать первоначальный вариант рукописи пишущим, печатать. Амосов все рубил не так. От він закінчив одночасно у 39-40-му році два інститути медичний з відзнакою індустріальний теж з відзнакою. У медичному інституті, коли він прийшов, він почав цікавитися чим? Парапсихологією, потім він цікавився міжпланетними, невідомими якимись оцими НЛО. Потім він цікавився якимись способами передачі думок на відстані. Він цікавився тим, чим незаведено було цікавитись. коли він дістав диплом з відзнаку в індустріальному інституті, він дістав його за проект літака з паровим двигуном. Розумієте, доктор має діло з страдаючими людьми. Він облікчити ті страдістрадання, питається. таким образом сделать человека чуточку счастливее. Но когда доктор вылечит больного, и потом, когда больной к нему приходит, и он начинает его расспрашивать так сказать, за жизнь, так оказывается, что так много других обстоятельств, которые тревожат здорового человека, что та доля облегчения, которую он получил от выздоровления, от излечения болезни, очень быстро забылась, То є, ми фактично підходимо к тому, що доктор неприємно сталкується з болезнями общества. Амосов лишив після себе колосальну кількість довершених справ. Він перед уже перед кінцем життя провів обстеження українських школярів. Він провів обстеження і опублікував дані. Він сказав, ви знаєте, отакі хлопці і дівчата. Талановиті, безмежно, благородні, безмежно, і от не перепоганити оце покоління, дати йому можливість розвинутись. Це буде така країна, це будуть такі люди. Розумієте, він. Пройшовши неймовірно складне життя з бідності, з якоїсь роботи в порту, з якогось череповця, там, з російської півночі через фронти, через е, гнойну хірургію, через Брянськ, через якісь бідняцькі на п'ятому десятку життя, вперше діставши квартиру з окремим туалетом і душем, не приймаючи ніяких підношень, будучи абсолютним безсрібником. Е, розумієте який. Був просто людиною, вот просто людиною, выявляется, что это не так просто. Счастье человека в обществе определяется, насколько он отдает, а не только берет. Потому что человек, который только берет, он может быть на какой-то промежуток времени счастлив. Но долгого счастья у него не получается. А вот если он не только берет, но и еще в значительной степени отдает, то, в общем, получается хорошо. Потому что человек счастлив вот этой обратной связью, обратной связью, как его оценивают, как его оценивают окружающие. А окружающие, в конце концов, обманывать их нельзя в конце. Можно обмануть на некоторое время, но в конце концов, правда всегда выходит наружу. клавдеева Собственно, не дача, а дом в поселке 50 километров от Киева, который купила мама в 89-м году. Папа не хотел собственности иметь. Но, но когда он сюда приехал, он полюбил. Не на четвертом, а на третьем месте. Если вы хотите, чтобы Николай Мосов стал первым, самым великим украинцем, то звоните по телефону 8-900-451-1001 Ілі відсилайте смс цифрою 1 на номер 10310. Якщо ви хочете віддати свої голоси іншим героям з десятки, телефонуйте за такими телефонами. Микола Мосов, Степан Бандера, Валерій Лобановський, Григорій Сковорода, Леся Українка, Іван Франко, Богдан Хмельницький, В'ячеслав Чорновіл, Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий. Завтра в це ж час фільм номер 2 Di Bande